Что такое бронхиальная астма у мальчика? Это вопрос нарушения, жесткого нарушения границ, нарушения территории. И мальчик в это время испытывает много чувств страха и гнева одновременно, но при этом нет возможности это реализовать. Смотрите в эту сторону, решайте эти вопросы. Как только вы дадите новые механизмы реагирования для мальчика, как мы это даем через свои примеры, да, то есть здесь должна быть хорошая идентификация через папу, и тогда бронхиальная астма в принципе больше как телесного реагирования на то, как нарушает мою территорию, не будет. Решайте вопрос.